Я это, на диктофон закресла. А я не даю вам согласия. Вы читали статью отрешения? Я читала, я знала свои права, я не даю вам разрешения. Вы находитесь на рабочем месте? по посадовая особа. Мы имеем право собирать информацию. А кто вы? Я особа, я копротюя. Вот За именно, я добро? не к вам домой пришла, понимаете? Uh -huh. А когда ваши э, ребята фирма? приходят отрезать, yeah. я я просто они покажу, не покажут, не даю, не даю сгоду, мне мен... писать. Ну, частная не фирма? Нет. Так, подожди. А кто? Государственная? Я? Нет. А, кто? А Конкретно вы до меня звертаете? У меня нет не своей не фирмы. Не Чому у вас немає такого, що ми зайшли в кабінет, сіли за стол, і можемо нормально поговорити, повинні стояти в проході. Тому що в мене немає особистого кабінету. Я працюю з людьми, так як і всі фахівці. З людьми? Так, з ви людьми. сказали, що з людьми. Так, з людьми, з клієнтами, так. так. Ну я ж вам тоді читала про геноцид, да, що під час воєнного стану, як називається, постанова 206 кабінету міністрів, да, ви знаєте конвенція гіноцидів. Так, давайте с вами спілкуватися. А у вас питання? Питание. Качать? Я уже второй месяц лежу без света, потому что неведомые особи пришли 13.01, а, не то, что там не стучали в двері, а втихаря залезли, да, быстренько все отключили, не показывали никаких документов, слова совсем, лицензии у вас нет, мы это уже знаем, доверенности у них от руководства нет, это ми тоже, посвящение они не показывают, единственное, что там Юрий Пелев, мы его все уже знаем в лицо. Сейчас одну хвалиночку, я до вас выйду. Доброе Я дзвонила на гарячу лінію раз 5. в п'ять. Ви той через місяць далі А, Це ви мене записуєте, да? ну, так? Запускайте, я, запускайте. Да, да, камери, да, нічого, так, я знаю. Нас пишуть цей камер, навіть да. Так, да, пуш, і охорона просто. зараз ще приїде. Так, хай а, а, хай Покажіть тоді охороні, Зараз почнемо туди святити, так? Mm -hmm. охорони, вот вот. Свіку, да? Да, може... Так, не треба мені показувати, яке у вас питання конкретно mm -hmm. до мене. У меня требование, чтобы мне подключили свет. Потому что mm. электроэнергии у вас нет доказательств, что эта электроэнергия поставляется eh, именно вашей компании. Давайте письмо вашего її зареєструємо, передамо no, директору. Я, я, я думав, особисто думав. не даю команди вот, відключати смотрите, чи підключать. Как это мне до текрячи линия? Ясно, але не я. Ну, а Я хто? не даю. пишіть вашу вимогу, якщо так ви її називаєте, щодо підключення. Ми зареєструємо ваше звернення. Належить у нас. Список операторов в Википедию открыла и распечатала. Я Кому просто... ваши а это не мое. Листочки. Откройте интернет. Посмотрите, да. Я подъявляюсь... что это за неуважение в Я доготовлю документы, потому что я готовлюсь к разговору. Я понимаю, что мне нужно подкрепить свои аргументы, чтобы не быть голословной. Потому что я даже сделала, вот вы знаете, Григоришин это российский олигарх, ему 5% принадлежит. То есть нас заставляют спонсировать сейчас врага военное время. Это как по-вашему? И вот, если вы самому 206 ю читали кабинета министров, что здесь запрещено. И никакие там моратории, не моратории, как мне этот Пелик что-то там рассказывал. Нет такого. Есть чина постанового, она чина. Забороняется, значит забороняется. Геноцид, значит геноцид. Или кабинет министров вот. это так, ни о чем. Ну, по правилу, что они, вот, постановок это распечатывают, то вы знаете, кто у нас поживачили, что это такое вообще. Кому? Где ДТЭК зарегистрирован в Нидерландах, да? Это все из вытяг с реестру. И ваш счет, который, ну это мне когда-то, мне не носят, вот это один раз принесли в 23-м году и все, больше не носят. Вот это 2603, я думаю, вы хорошо знаете, что это э, спецсчета в иностранной валюте. Я просто, ну я не дурочка, понимаете, я не дурочка, как сюда приходят физисобы. Поэтому я требую к себе соответствующего отношения. У меня есть ответ от «Сдала Украина» о том, что ничего на баланс не передавалось Украине, да? У меня есть ответ от Державной казначейской службы. Вот я делала запросы, это мой авторский псевдоним как автора. Да, и мне вот пришло, можете залезть, э, зайти на сайт «Доступ до правды» и открыть там вот это вот номер письма, все, вот это Галина Шамрай. Я попросила мне сбит э, про выполнение державного бюджета Украины, потому что согласно 95-й статье Конституции Украины это должно предоставляться. И вот что мне присылают, значит, вот за 23-й рейхоз вот я выделила, уплата электроэнергии, да, что тут, 8 миллиардов, да, выполнено. За 24-й у нас уже 12 миллиардов 189 миллионов. Я спрашиваю, что это, это куда вообще? Это за нас оплачено? Да? Я не знаю, что это за зрители. А какая-то компания, я называю себя поставщиком, надевают вывеску и рассказывают, что будто бы она что-то продает там или поставляет или что-то. А на самом деле все наши дома, у нас председатель говорит о том, что они строились еще с заводом ПЗТО, и они на балансе здесь вообще не стоят. Я вам еще раз повторю, Они имеют один лицевой счет, один особовый рахунок на каждую квартиру. Звернение. Я писала Терещуку, и кто там еще у вас поменялся, директор, по-моему, или в я уже не помню. Федько, Федько был, он поменялся, да, уже выгнали, так. наверное, сбежал. Так вот, я писала ему в прошлом году об вот этом вот всем. И Роттердам плюс, вот эта схема, за которую там НКРЭКП якобы ну, интересуйтесь немного новостями, да? Они еще не отчитались за те 20 миллиардов украденных с 16 по 19. Они нам уже в 10 раз тарифы после того подняли. Это как вообще? И подняли не нам, не нам, а физическим особам. Официально звертайтесь. Ну, официально я зверталась на горячую линию. Я же не попугай, что я должна, я не знаю, бегать по кругу. Я говорю, что вы творите геноцид, не знаю, вы Юрий Пелех. Он же не показывает, что у него есть как это, письменный приказ от начальства, да, то есть он приходит как бандит в чужой подъезд, да, там а где стоит оборудование, влечает, счетчики, людей, да, у них нет договора аренды на это оборудование, на то, что их там шкаф должен стоять, или они туда могут заходить. Даже старший по подъезду сказал, как они попали в этот подъезд, я их сюда не пускал. Они заходят как к себе домой, у них должен быть как у мультинета или интернета, они должны аренду платить за вот это вот все. А то что-то, ребята, вы уже вообще, я не знаю, скоро там по 10, по 20 будете начислять, а сами так ничего. А когда что-то случается, вам звонишь на горячую линию, там где-то счетчик сломался или что-то случилось, так вас не дождешься. Это не к нам, это в ЖЭК. А как прибегать отрезать, так это в бегом. Я вам еще раз скажу, отключение физично выполняет оператор системы распределения. Ну вот оператор системы распределения мне сказал, месяц разглядал мою, как они говорят, заяву и сказал, идите в Ясно. Ясно, ви можете прийти і звірити з нами по заборгованості. У мене немає заборгованості, у мене навіть договору немає. Ось у вас якийсь був фліщенко Володимир Ліч він жив в цій квартирі, може, 10 років назад, може, його вже в живих немає, я не знаю. І я особисто, за вами нічого не заключала і не збираюся, тому що я фінансувала фінансувалася. Ми це з вами організм. зараз про... розмовляємо, якщо ви не є клієнтом нашої організації. Я взагалі не є клієнтом клієнт з латинського язика. Знаєте хто? Того, кого наклонили. Так вот, Смотрите, в чому діло. Ви не клієнт, не споживач. Чого ви до мене прийшли? Просто Якщо у нас з вами просто немає ніяких баланс, от, от, ви, как ви, ви можете, не прийшли до мене пожежі переслати тому, який дає розпорядження на відключення, і сказати, що людина, не клієнт, щоб щось переслати, требует... нам потрібно звернення від вас. Ну так да, щоб Його я вам вексель розгляд. написала і ви, щоб там з списались підписи, подписи. Да? Ви повинні написати звернення від свого імені, вказати його так, як воно звучить в паспорті у вас, Ми а не, не так, як. З паспорту. Ви... Я не холодильник. добрий день. Добре. Добре. Дені. Дені Це тут саме. до нас, будь ласка. Так, да, І ще раз під запис я кажу, що я як людина а, вимагаю добре. Добре. Мені добре. Добре. забезпечити добре. доступ добре. до мого національного багатства, добре. на частку якого я маю право по праву народження на цій землі. Добре. Я не являюсь клієнтом Ахметова или що кого-то там і не спонсірую тероризм, не спонсірую сп... ворога, який має акції. Ви знаєте, може, ну вже не знаю, але поцікавить, що кому належить на Вінницькій області 75% Григоришину, Константину належить, а в нашій 5%. Вот. я не збираюся розбиратися, кому там сколько належить. Я говорю о том, що електроенергія це то, що нам принадлежить як людям. Потому что она циркулирует, это непрерывная цепь. Она не не это вообще, если еще даже разбираться в том, сколько счетчик считается, то когда она заходит и там циркулирует и выходит, Мы с вами ведем без без без. Ну, как же ну, она как вы не это нашей организации. Потому вы что пришли, я пришла одна. Если порядок. таких как я придет 10 тысяч, 20 тысяч или 100 тысяч, вы поймете, кто здесь власть. Я не кажу, хто з Народ. Нас народ кажу, у нас є з вами. Конкретно з вами немає договірних відносин. Ну так тим болі, Ви... на якому основанні не хочете писати письмово до нас звернення? Я писала в 23-му році. Я сказала мені навіть Федько, який був тоді директором, відповів, що договірних відносин немає. Немає ну чого ми з вами тоді? Ну я йому сказала, вас немає що так на як баз, ви ні на можете наказати, ви не можуть не з вами, не з вами. Немає договірних відносин. Добре, ви хочете тоді... отримати від нас якусь інформацію. Тоді чому у світі, якщо на у вас зали? немає договірних відносин? Ви відрізаєте зараз тривога. Ми не приймаємо в тривогу, просимо. Но так на, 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 на баланс серьезно? на баланс не переходила. Да. Это не ваше, У вас лицензии нет, вы сказали. Вы сами подлежите. Я наказала. Так где оно? Подъявить и лицензию. Вот я вот я лицензию. вам сказала официант. Там да можно Роман. просто Есть показать, официй. ну не знаю, распечатают вам Дипа Петровска, где и, у вас и это надо, все, и все находится. Это я знаю, а что вы все, власти, ну, вы сами мангет, все понимаете. Підзим, все работает на дурака. Землень, я, все, что, можно людей я знаю, что у вас, ну, у А вот смотрите, вот сейчас следы. вы сделаете, да? А, ну да? за народ да? надо идти, народ <звы> Украины. Надо за народ идти. Контрак это же просто, то, не документы. не просто ответ дал он не просто мы да? так пришли тут и все. А вы поставляете, дела. и у вас с ним есть контракты, вы это прекрасно знаете. Я а вот эти деньги в офшоры, в офшоры по, по второму кругу я не плачу, не, не собираюсь. Подключите, подключите нам свет. Либо показывайте. А ну, а у вас с нами нет договорных отношений. Так, на если и, их я, не чу, у вас договорных Вы понимаете, нет? что это диверсия, это терроризм? Это неизвестное лицо, форму одела и пришло, даже не показало никаких документов. Не ничего, не судеб... Если бы они пришли сказали, вот судебное решение... Мы порядок, это не порядок, это беспредел. пределами приходить отключать, отключать убегать. Напишіть заяву приєднання, приєднайтеся до Я нікуди приєднуватися не, не собираюсь. Я Читала ваші договори. Вот, наприклад, я читала ваш договор а, там, наприклад, на поставку электроэнергии, ну скажем, я читала з національної поліції. Да? И там прописано, там огромный договор, там стоят печати мокрые подписи, там написано, что если не предоставляются акты выполненных работ или счета фактуры заверенные подписью и печатью. Да? Вы хоть один раз заверили вот эту бумагу подписью и печатью с расшифровкой фио-бухгалтера? Ни одного форма, раза этого не было. Не плевать, что Это, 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 реклама. Это, это реклама. Это, это не документ, не это не счет. Работы, я работала на предприятии, такое? я знаю, как выглядит счет. Не повышайте голос. Так а что здесь. вы из меня дурочку лепите здесь? Я Сколько можно уже из меня дурочку лепить? Мы ничего не порушим, мы вот документы вот, как уже два года. Блин, я, это самое. Много ответов пришло. Вы знаете вы, о том, вы, о том что я знаю вот так, все, цел, вы вы понимаете? Не надо я, делать ну, вид, что типа там я должна куда-то приеднаться. Я не должна никому ничего. Прощено, Сюда пришли да? на нашу землю иностранные компании, захватили наши ресурсы и мы им что-то еще должны. Да, нам еще, еще и во время сказала. войны нас уничтожали. Мы, мы с общались. Как-то вот у нас там затак мы общались. Приехала полиция, они вызвали. И полиция тоже нам, есть даже видео мы записали под видео. Полицейский говорит, вы знаете, все раньше было как-то государственное, а сейчас что-то в частную как-то фирму. Мы не знаем, как это Я получилось. понимаю, что народ э, своим, как бы так сказать, вот это вот в цивильном кодексе, да, 205 там, 215 мы мовчазной сгоды, там, что-то промолчали, значит, вас все устраивает. Но кто-то не знал, кто-то, я не знаю, как происходило это, спали люди, да. Вот, например, я хочу сказать, да, я проснулась, я требую соответствующего отношения. Да, мы не хотим я здесь народ, всем. я здесь не мигрант. Если никто не хочет просыпаться, им нравится, так они... значит это их решение. Хотя уже завозят сюда, вон из Бангладеша 300 этих завезли уже. Постепенно будут подменять здесь население на темнокожие. Вас это устраивает? Вас это реально устраивает? В какой стране будут жить ваши дети? Да, ваши дети. Рабами здесь будут. На нас, да? Да. Пока вы здесь при должности, хорошо. Это хорошо. Но что будет завтра? Возьму других вот этих ребят, потому что они, ну, как бы, они могут работать дешевле. Я уже никто не задумывается денег? об этом. Скажет, что им поменьше платить, ну и будут они. Ну. Что как вы относитесь, так однажды поступят и с вами. Вот те вышестоящие. Да, это рано или поздно. Вот и решайте сами, думайте сами, как кто есть. дверь. А что, закрыли дверь? Да, там ключик в дверях, поверните. Просто у меня не будет выбора, я буду вынуждена связать замок и подключать да, себе свою да. электроэнергию, которая да. является моим ресурсом, моим. Да. А компания, компания, которая, ну как бы вообще никак не подтвердила свое отношение к этому, ни к оборудованию, ни, ли, ни лицензии не показала. Он там какая-то постанова, постанова я это не лицензия. не лицензия. Лицензия вы знаете, как она выглядит. Он в любой медкабинет зайдете или куда-то в АТБ, там везде висят лицензии. У вас такого нет этого априори. Ну извините. Я ж уже говорила, я могла тоже открыть офис и говорить: платите Раз, мне, да. я вам поставляю электроэнергию, да, разносить у вот такие рекламки и все. Но, да, у меня же нету связи, у меня же нету такого капитала, чтобы там поставить стекляшку. Если бы он у меня был, я бы поставила, и мне бы физособы несли деньги, потому что люди вот они такие, они у них по, как это совковое еще мышление, что типа доверие, они доверяют якобы, а ну, -то. они не понимают, как их имеют на каждом шаге. Да и не хотят понимать. Они, мне так закрыли глаза, думают, так, я заплачу, чтобы только меня не трогали. А потом раз их нагинают, они такие, как то так? Ну что я не так сказал? Ну хоть что-то, вот я не так сказал. Мы же не просто так пришли, тут начали буяни просто так безосновательно. Так нет, вот а кто буяни? Да, буянит. Вот надеялась на диалог. Но сейчас у меня монолог, но вот я просто неинтересно. Вот, вот что я не так сказала, ваши вот какие контраргументы или, или что. Ну, сила, да, примените, ну, выкиньте нас и что? А ничего не изменится. А ваши дети какое будущее будет у них? Я и полиции точно так же объясняла, когда э, да, друзья, мы вызывал, мы их пальцем не трогали, они решили, что мы их сейчас будем пить, а, вызвали полицию, это, типа да. нам тут угрожают. Говорят, вы ухилянты. Я говорю, кто еще ухилянты? Вы говорю, идите воюйте, захищайте Украину, что что выходит людям, этот диверсия. Да, это как вообще? И они еще мне говорят, Давай что мы ухилянты. Ну это что? Это какое-то королевство кривых зеркал. Хорошо, ну, да. Я им тоже самое объяснила. Вот полиции, то, что вам сейчас объясняю. Что, либо вы начинаете как-то становиться на сторону народа, либо не, не всех будет. нас ждет да. очень печальное будущее. Да, ну так, да. Все покатится, корица, в яму. К сожалению, из-за нашего молчания и покорства. А потом, когда-то всех вот эти ребята приедут и будут меньше платить, на ваши места поставят их. Ну, еще да, и, может быть, меньше. будет Нюрнбергский трибунал, часть вторая. Всяких исполнителей будут вешать, а тех, кто там э, заказчики, они, конечно, не пострадают. Да. Вот и все. Есть Бог, такое сила. да. Не все же не, все не появилось просто так, само собой. Появились люди, животные. Посмотрите, как муравьи, как челки, как все устроено у них. Это же не просто так все. Само просто так ничего не получилось в этом мире. Телевизор, он висит, он работает. Кто-то его создал. Кто-то создал, он же не просто взял так. Теория взрыва. Бах! он появился. Телевизор. Есть Бог. А вот перед Богом там уже не будет оправданий. Бог уже спросит серьезно. Да, и, и если споживач, споживач, ну, согласно правилу улучшения электростановок это вообще электрооборудование. Это споживач. Я всегда знала, у меня папа электриком работал на подстанции. Ну, там, на Литмарше. Я с детства знала, что такое потребитель. Это первое. Второе если юридическое лицо заключает договор, да, и у вас всегда документы все необходимые в порядке, потому что там написано, что он имеет право не оплачивать, если документов не будет. И в случае форс-мажор, а война тоже является форс-мажором, да, тут раз прилетела ракета там возле садика, да, но всем что-то счета приходят, и у нас нет боевых действий, оказывается, да. Просто, Хотя просто. якобы военный стан по всей Украине. Ну, то такое. І що виходить? Що як, якщо юридична особа вона е, користується ну, якби світлом там електроенерії, вона виробляє якісь продукцію, вона її продає, вона зробляє прибуток. У вас теж в уставі написано, що мета вашої е, компанії це отримання прибутку. Якби да, нічого лічного, отримання прибутку любими путями через. Хай там люди мерзнут, дохнут, там сидят там без воды горячей, с непостиранными вещами, в холодильнике. Там я могла вообще прийти, выставить счет, да, за все, что у меня пропало. Или еще принести свои вещи, постирать сюда. Ну, как бы, я ж прибыль не получаю за то, что я хочу постирать себе одежду, или я хочу себе приготовить картошку пожарить. Я ж прибыль не зарабатываю с этого себе, я еще это за деньги покупаю. А предприятие, да, оно пользуется одним ресурсом, но оно производит и получает прибыль. Оно обязано платить. И вы это, я думаю, лучше меня знаете. А человек, он имеет по свидетельству о рождении обеспечение от государства. Только у него это обеспечение забрали, потому что опекун появился в лице ЗАГСа и так далее. И все перехватилось. Все, пошли, мы сказали, что все, будем резать замок. Да ну, все. а вообще нам положено, на, нам положено, э, даже продукты питания, там, определенное количество и определенная, там, одежда каждый месяц э, бесплатно. Просто этого никто не знает, и поэтому... Ну, ну многие знают. А вот кто-то знает. Просто людям вещь. платят деньги, они молчат. Вот и все. Главное, что мне хорошо, другу, а то, что соседу плохо, то ладно, то потом... Да. Ну, так мы и живем, да. Как бы, и все. Мне хорошо, а тому плохо. Ну, как-нибудь. вот знаете, смотрите, вот тоже момент такой. Вот идешь по улице и думаешь, хоть бы не встретить этого человека. И ты мысль посылаешь, и раз встречаешь этого человека. Так же бывает. Вот идешь, думаешь, хоть бы его не встретить, раз встречаешь. Опять же, а представьте, сколько вы людям сделали вреда, Сколько у них негатива, боли от этого, то, что война идет, цены растут, пенсионеры, представляете. Ладно, мы молодые. Вообще а по а бабушке старенькие, они заслужили вообще такой жизни, разговор. чтобы шла война, падали снаряды, они так пережили. Там Вторая мировая была. Сейчас вот война идет. Не дай бог, что будет, может, еще и третья пойдет. Они заслужили такое, чтобы мерзнуть старая бабушка. Сорок это... лет стажа, да, человек получает 4000. Вот, да. И должен отдать все за каким-то Ахметовым э, Григоришиным и Коломмом. Бог это видит, поверьте. Бог-любом придет в тот момент, когда будете не ожидать. Бог. Пенсия вообще не является он доходом, есть. да, есть решение суда на этот счет. Пенсионеры вообще не должны ничего платить. Мало того, что они должны пенсию-то получать в 10 раз больше, если не в 100%. Только когда в пенсионный фонд приходит заполнять заявление, там оставляют пустые клеточки, и за него что-то кто-то заполняет. Поэтому от пенсии свои он получает там 6%. Знали вы об этом? Да, и наши словам, документы есть подтверждения. Не просто мы там выдумываем что-то. И когда вот а это нет. все знаешь, ну, я не могу передать состояние внутреннее. Просто когда человек сидит, например, на каком-то кресле, ему там капает 50 тысяч в месяц, или я не знаю, какие там у кого зарплаты. Это так я. Он, конечно, об этом не будет задумываться. Но настанет такой момент, когда он задумается. Да, рано или поздно. Что вот, он да. не родился на этой земле, как сейчас уже этот ИНН шлепают в роддоме. Типа, о, должник родился, раб. Он родился, наверное, и что ему тоже держава что-то за то, что он родился на чуть ли не самой богатой земле в мире. А тут получается, что человек это, типа, главный ресурс, который качает, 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 да, а потом пенсионер, отдавают, давай, побыстрее. Да бабушка, ничего Холодно, цены растут. Я за помню, на почту как... зашли, там бабуля сидела, которая там уже не может ни ходить, ни говорить. Говорит, ой, на лекарства денег нет, но ну, надо же заплатить за коммунал. Ну вот и все. Ну вот такое будущее ждет. А я-то сижу, я знаю кое-что. Но я же ей не могу это сказать. Бо она там и умрет на месте. Вот Так бы каждый представлял бы себя или свою, свою мать. Я думаю, быстро бы поменялось все. Вот так и отправьте. Пусть слушают. Все, пойдем. Всего хорошего. Хорошего дня. До свидания.